Вкуснейший и нежный бисквит без духовки. Я Аза Целоповаренок. Это моя маленькая адская кухня. 3 минуты в микроволновке и все готово. А нужно всего лишь смешать муку, разрыхлитель, какао и сахар. Туда добавить яйцо, немного молока и подсолнечное масло. Все перемешать до однородной массы, выложить все в формочки. Я взяла вот такие вот 3 кружечки. Заполняем чуть меньше половины, где-то 1/3 формы. И в микроволновку при мощности 800 Вт на 3 минуты. Это самый простой бисквит, который я видела в своей жизни. По желанию можно украсить кокосовой стружкой или сахарной пудрой, а еще можно добавить любой любимый крем. Такой быстрый и легкий десерт точно порадует ваши вкусовые сосочки и разорвет жопу хейтеров. Приятного аппетита!